И всем привет, с вами Лана. Это видео об сливке. Только сливок. Здесь, смотрите, у меня есть клубничка. Мальчик, можно сделать потише? Вот. Есть такие сливки. Есть клубничка. Ну, есть сливка. У меня есть абрикосик. А они по-другому что-то со цветом. Вот все тут по-другому выглядит цвета, не потому что, ну, тут другие цвета. Типа того. Вот. Абрикос. Абрикосы. А это яблоки. Это такой абрикос, а это яблоко. Ну, яблоко сейчас у нас не будут, поэтому они уходят. Смотрите, у нас такая вот погода на улице идет. Я могу даже приблизить. Вот видно, что даже. Сейчас, подождите. Сейчас приблизим. Вот видно, что вот такая вот погода у нас. И тут. Напишите в комментариях, какая у вас погода. Вот у нас вот такая вот ветер. Вот такие вот штучки. Ветер, видите? Сейчас я хочу сфоткать. Вот. Фоткаем. Фоткаем. Все. Я сфоткаю, извините. Ну, у меня на заднем плане куклы. Я их сделала, они спят. Вот. Такая маленькая клубничка. Я хочу попробовать вот такую вот клубничку. Вот. Такую вот клубничку хочу попробовать. Сейчас я попробую. Оторвала. Надо чуть-чуть оторвать. Очень вкусно. Ой, такая. Вот. Это очень вкусно, могу сказать. Вот. Яблоки я не буду трогать. А кто хочет, чтобы я вот это съела? Наверное, никто. Наверное, вы хотите. Поэтому, ну, я их не хочу, потому что они какие-то странные. Смотрите, это календарь. Я его испортила. Ну, типа того испортила. Тут шкурка, которую не дают. А в холодильнике у нас молоко. Это вот это кефирчики. Сырок. Кастрюля. Тарелочка. Огурчики. Могу даже показать огурчики. Вот они. Вот огурчики. Вот. Вот. Ладно, все, больше в морозилке у нас. Теперь у нас снежки написано замораживание. Сейчас, подожди. Тут у нас картошка фри. Картошка фри. Много еще чего. Тут у нас курочка тут замороженка. Все там заморожено. Значит, это такая, смотрите, тут
написано замораживание. Тут написано хранение. Тут тоже хранение. Ну-ка. Да, и тут разные пакеты. Все. Тут у нас лежат конфеты. Где тут у нас чай лежит? Сахар. Тут есть такой вот кофе бабушкина. И вот такой вот кофе. Запечатано. Такой. Тут крабик у нас. Это я. Это кошечка. Это мамина. Это мои духи. Это мамины духи. Знакомьтесь, это Маша. Маша, это Женя. Оксана. Ваня. Вы до нее пример Слава богу, ничего не выходит. У нас теперь не так все хорошие. Ну вы раздевайтесь, проходите на кухню, только тише. Нет, не буду. Ой. Ребяточки, извините. У меня вот этот грохот. К сожалению, все там упало, но я все это поняла. Извините меня, пожалуйста. Извините меня, вас просто обожаю. Простите меня. Пожалуйста, простите. Вот. Если вы меня простите, тогда поставьте мне лайк. Подпишитесь на мой канал. Вот. Ну а так, всем пока-пока.